совсем еще. первостепенно по, по значимости по повторят. и будет. по срочности решения вопроса. Не важно. зона, ее надо решать в кратчайшие сроки. возник вопрос 3 марта, когда было подписано распоряжение правительства об установлении этих зон. Собственно, после изменения закона об охране озера Байкал правительству были даны полномочия по установлению водоохранной зоны и рыбоохранной зоны. Рыбоохранная зона была установлена в размере 500 метров, водоохранная зона была установлена в размере центральной экологической зоны, что практически совпало практически значит, до 60-80 километров удаления от Зарбайкал. Здесь вступило противоречие с водным кодексом. Водный кодекс распространяется на всю территорию Российской Федерации. Закон охоронения Зербайкау имеет ограниченное действие географическое. Вот это противоречие необходимо решить. Его решить можно двумя способами. Первое, это принять постановление правительства и провести заново обсуждение, которое не было сделано с наукой с общественностью и установить те, те, нормы, которые будут соответствовать правилам жизни и поведения на вызове Байкал. Второй вариант – это дать полномочия, расширить полномочия правительства по ограничению или, наоборот, разрешению тех видов деятельности, которые возможны для охраны границ. Ну, собственно, два варианта. Правительство федерального? Федерального, да. Значит, по этому пути уже пошел законопроект, я его направил Мы рассмотрели на комитете, но сейчас в открытых по широкому расписанию пошел. Куда он придет, не понятно. Я думаю, что надо идти по двум вариантам сразу, по первому и по второму. Теперь относительно второго важного вопроса, который необходимо обсуждать, это экологический эксперт. Кстати, если касается первого вопроса, там еще необходимо думать о станциях технического обслуживания, о заправках и так далее. Потому что если мы развиваем лесной туризм, то как можно на территории длиной 700 километров, еще на 80 километров не размещать подобные Станции, я считаю, что весь туризм развиваться не будет. Точно так же, как и э, мусоросортировка или выставка временного захоронения. В Аргузинской долине там реально, если кто проедет, увидит страшнейшее, что я следил своими глазами. А куда людям делать мусор? У них ни средств, ни, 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 ни на утилизацию, ни на узнали как я вам А количество туристов, которые приезжают, оно каждый год специально. Второй вопрос, который необходимо решать прямо сейчас, это ликвидация посредств у пожаров по действительно равно количество что Может, э, господи, сплошная рубка запрещена в центральной экологической зоне. Соответственно, необходимо опять же либо указ президента, либо постановление правительства о том, чтобы уже в начале следующего года эти масштабные лесные рубки проводить. Вот это надо делать прямо сейчас. Если мы опоздаем с принятием решения, то мы уходим на год и дальше последствия будут непредсказуемыми. Это, это необходимо срочно делать. В Комитете Государственного управления ресурсов и экологии мы приняли решение обращать, обратиться на имя президента с тем, чтобы ускорить этот вопрос. Такое решение есть. И третий вопрос – это экологическая экспертиза. Пускай оно как бы не так важно, и уже будет в состоянии, но его решать необходимо. Значит, под руководством по президентского центрального федерального округа Ярогошкин был признан масса совещаний, мы уже дошли к до некого финального. Была проведена согласительная комиссия, на которой присутствовали и представители Министерства природных ресурсов, и Государственный, и Совет Федерации, я думаю, что нам удастся убедить право управления президентом с тем, чтобы центральная экологическая зона, вернее, закон о экологической кризисе в центральной экологической зоне был изменен. Вот, ну, собственно, вот понятно. И четвертый вопрос, он ограничил центральную экологическую зону, вернее, прошу прощения, это природоохранная зона Байкала. Тремя субъектами на самом деле гораздо шире, это еще и Монголия. И вопрос, который нам предстоит в будущем решать, это международные граничные отношения, связанные с любой силой и, и уровнем. Строитель Планируем строительство Шуганской гостиной в Спасибо.